Всем привет, с вами Круг99, и сегодня, как вы поняли, я опять буду показывать механизм. Я забыл представиться. Привет, Снеговик. Это, короче, я и Снеговик. Мы настоящие друзья. Да, Снеговик? Видишь, он даже на меня смотрит. Вот. Так вот, сегодня я буду вам показывать механизм. Простенький, но очень полезный. Как всегда, простенький, но полезный. Это такой вот камин. Ох, как мне нравится звук, когда он зажигается. Ну ладно, для этого нам понадобится раздатчик, рычаг, редстоун, липкий поршень, лазурит, ну, любой блок, и адский камень, а также решетки или заборчик, и красный факел. Давайте же приступим. Значит, делаем такую вот арку, так сказать, арку. Теперь вот так вот, 3 блока. Ставим поршень, а на этот поршень ставим раздатчик. Возле липкого поршня ставим вот этот адский камень и закрываем все. Так, сейчас. Так. Вот поставили вот так вот блок, закрыли полностью. И даем, куда оно будет идти. Например, сюда. Значит, сюда ставим рычаг. И идем к раздатчику пыль. Если мы поставим вот так вот, то, кстати, в раздатчик кладем огненный шар. Сколько там? Ну, чтобы много было. Вот. Просто так мы не можем его положить. Просто надо на блок нажать, и редстоун сам положится на раздатчик. Теперь и нажимаем на редстоун красным факелом. И раздатчик выталкивает сюда адский камень. Теперь берем, что хотим, например, или заборчик, хотя он может подпалиться, лучше не надо. Вот так вот. Вот у нас и горит камин. Можно попить чайку возле этого каминчика. С вами был Круг99 и Снеговик. И всем удачи и всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайки и рассказывайте друзьям. Don't be shy if you feel the music testify.